Lightning Network не идеально для обычных пользователей, но это не важно. Оно идеально подходит для корпораций и правительств. Почему? Потому что корпорациям и государствам нужно быстро рассчитываться, и они не доверяют друг другу. Они не знают, кинет ли их эта или та страна. Они не знают, попытается ли какая-то компания их обмануть. Им нужно быть уверенными, что деньги действительно переведены и что у другой стороны вообще есть эти деньги. С Lightning Network биткоина это становится возможным. Именно поэтому оно так важно. Может быть, не для нас, но для правительства и корпораций это идеально. Потому что никто не сможет обесценить деньги, никто не сможет их обмануть.